Он был ничтожный, маленькой былинкой, в высоких зарослях, бамбуковой родни. Если кто-то проходил тропинкой, он видел небо в солнечные дни. Он видел над собой божественное око, и взор всевидящий все время ощущал. Он полюбил тот взор душою одинокой и, радуясь, чего-то ожидал. Однажды тихим днем Господь ему явился. «Бамбук», — спросил он, — «любишь ли меня?» «Люблю», — сказал бамбук и низко поклонился. «Доверься мне, я поведу тебя». Господь лопатой выкопал с корнями и бережно его пересадил. Бамбук затосковал, часы казались днями, а день ему как месяц проходил. Но укрепились корни в новой почве, и начал он расти красивым и большим. «Как ты красив!» — шептали звезды ночью. Днем ветер с солнцем любовались им, и он блаженствовал в своем великолепии. О, как он Господа за все благодарил! Господь пришел однажды, вечер летний, и, взяв топор, под корешок срубил. Казалось, ничего больнее он в своей жизни не переносил. Теперь бы умереть, да только поскорее, а жить нет ни желания, ни сил. Но вдруг он услыхал знакомый, нежный голос. «Бамбук, скажи, ты любишь ли меня?» Бамбук сказал: «Люблю», склоняясь, как спелый колос. «Доверься мне, я поведу тебя». И раскаленным добело железом он внутренность стал выжигать до дна. И до тех пор он жег ее и резал, пока пустой не стала вся она. Бамбук стонал и холодел от боли, но он доверился и должен был терпеть. Он предался совсем Господней воле, и за нее готов был умереть. И взял Господь бамбуковые трубы и проложил из них водопровод. Бамбук был рад, что не родился дубом, по дубу ведь вода не потечет. Открыл Господь бездонную криницу, и потекла живящая вода. Через бамбук в ближайшую больницу, пустынные деревни, города. Но вдруг иссякло, и бамбук смутился, и начал слезно к Богу вопиять. И тут опять Господь ему явился. Бамбук его стал громко вопрошать. «Господь, ты знаешь, как тебя любил я, ты знаешь, как теперь тебя люблю, и как старательно живую воду лил я, но вот теперь, хотя хочу, не лью». И отвечал Господь: «Давай проверим, моя вода течет, как и текла, но ты, хотя себя мне сам доверил, в тебе самоуверенность была». И так сказав, Господь напор усилил, и из трубы, хотя не без труда, большая жаба выползла и силой забила снова чистая вода. Бамбук склонился низко-низко, склонился, как былинка на лугу, и прошептал: «Хочу, чтоб Бог был близко, я ничего без Бога не могу».